растения, которые вы видите на картинках. Много-много разных растений. Вот сейчас мы с вами их рассмотрим. Посмотрите, вот это вот какое у нас растение? Посмотрите, какой у него большой листочек. Вот такой вот длинный у него цветочек. Он цветет и разбрасывается. Почему его называют подорожником? Потому что он растет вдоль дороги, правильно. А чем он у нас знаменит? Мы про него много-много чего знаем. Да, она колючая, но это не тропива, вы ошибаетесь. Это не тропива, это малинка. А почему вы спросили, почему нет ягод? Потому что еще мало, еще не поспела. Это у нас малинка. Это у нас, посмотрите, ребятки, вот сколько листочков. Что это за листочки? Что это за листочки? Вы их точно знаете. А цветут они желтым цветом. А что это? Это одинаковые листочки. Клубника это. А вот если растет в лесу, то посмотрите, у нее... А если растет в лесу, посмотрите, маленькие. Потому что мятная, потому что у нее листочки мягкие, мятные. Потрогайте их. Правильно, Давид, в чай добавляют. Это петрушка, правильно. А это вы правильно узнали. Это у нас укроп, это тоже съедобное растение, правильно. Это у нас укроп.